преклоним самому Христу Царевине Богу нашему. Придите, поклонимся и припадем Ему. Молитвами святых Отец наш, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Иисусшему рабеши Бог даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть побрал, Иисусшему рабеши Бог даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поборол, Иисусе мой рабе живот даровал. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же иси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Восставши от сна, припадаем Ти блаже, и ангельскую песнь вопием Ти сильнее. Свят, свят, свят иси Боже, Богородицею, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, отодра и сна воздвигл мя иси, Господи, ум мой просвети и сердце, и усни мое отверзи, во еже петь и Тя, Святая Троица, свят, свят, свят иси Боже, Богородицею, помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья приидет, и ко Игожда деяния обнажаться, но страхом зовем в полуночи, свят, свят, свят иси Боже, Богородицею, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодарю Тебя, Святая Троица, яко многие ради Твои о благости и долготерпения, не прогневался иси на мя, ленивого и грешного, ниже погубил мя иси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал иси обычно, и в нечаянии лежащего воздвигал мя иси, воеже утреннего Ти, и славословите державу Твою, и ныне просвети мои очи мысленные, отверзи моя уста, поучайтесь о словесем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедание сердечнем, и воспевайте всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велице и милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче мы имя от беззакония моего, и от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз, знаю, и грех мой предо мною есть, выну, Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во славе всех Твоих, и победиши в них да судите Ти, себо в беззакониях зачат есмь, и во гресех родимя мати моя, себо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоей я, явил мне еси, окропишими и сопом и очищуся, омыешимя и паче снега убелюся, слуху моему даси радости веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лице Твое от грех моих,
и вся беззаконие моя очисти, сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отъеми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом Владычным утверди меня, научу беззаконные путем Твоим, и нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от кровей, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мое отверзиши, и уста мои возвестят хвалу Твою, яко аще бы восхотелыси жертвы, дал бы их убо, всесожжение не благоволиши, жертва Богу, дух сокрушен, сердце сокрушенное и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимские, тогда благоволишь и жертву правды, возношение и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единого Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинно от Бога истинно, рожденно несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения, сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшеся, распятого же заны при Понтийском Пилате, и страдавша и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидяща одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святаго Господа, животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо, глаголовшего пророки, воедину святую соборную и апостольскую церковь, исповедую единокрещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Боже, очисти мя грешного, яко не колижу сотвори благое пред Тобою, но избави мя от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойное, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восстав, полуночную песнь приношу Ти спаси, и припадая вопию Ти, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но ущедри мя, распныся волею, и лежащего мя в лености ускорив восстави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне ночнем, воссияй мя день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыка человеколюбче, от сна восстав прибегаю, и на дела Твоя подвязаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе, помози мя на всякое время во всякой вещи, и избави мя от всякие мирские злые вещи и дьявольского поспешения, и спаси мя, и введи в царство Твое вечное. Ты бы еси мой сотворитель, и всякому благу промысленник и податель, а Тебе же все упования мои, и Тебе славу воссылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостью и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время ночи сия без напасти прийти, от всякого зла противно. Ты сам, Владыка всяческих творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творите волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Вседержителю, Божий сил и всякие плоти, вышних живые и насмиренные презирай, сердца же и утробы испытуй, и сокровенное человеков яви предведы, безначальный и пресносущный свете, у него же не есть применение или приложение осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше, я же в настоящее время на множество твоих щедрот дерзающе от скверных к тебе у стен творим, и остави нам прегрешение наше, я же делом и словом и мыслью, ведением или неведением согрешенное нами, и очистены от всякие скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенную мыслью всю настоящего жития ночь прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дне,
единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего, Иисуса Христа, вон же со славою Судья всех приидет, кому ж да отдать и по делам Его, да не падший обленившийся, но бодрствующий и воздвиженный в делание, обрящимся готове, в радости божественный чертог славы Его совнидем, и где же празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость зрящих Твоего лица, доброту неизреченную, Ты бы иси истинный свет, просвещая, освещая и всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи милости, творящего присно с нами, великое же и неисследованное, славное же и ужасное, их же не есть числа, подавшего нам сон во упокоении немощи нашей и ослабление трудов многотрудные плоти. Благодарим Тя, яко не погубил иси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал иси обычно, и в нечаянии лежащие ны воздвигли еси, во еже славословите державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, просвети наши мысли по часа, и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наши уста, и исполни я Твоего хваления, якогда возможем непоколеблемо петь и же исповедайтесь о Тебе, во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со единородным Твоим Сыном, и всесвятым и благим, и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя умой о благодати, ступайте правими настави, путем Христовых заповедей, бдете к песне крепи, уныние сон отгоняющий, связано пленницами грехопадений, мольбами Твоими разреши, Богоневеста, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющий мя, жизнодателя Бога росшая, умершленными страстьми оживи, я же светний вечерний росшая, душу мою ослепшую просвети, о дивная владычня палату, дом Духа Божественного мне сотвори, врача росшая, уврачуй души моей многолетные страсти, волнующейся житейскою бурею, костези мя покаяние направи, избави мя огня вечнующего, и червя же злаго, и тартара, да мя не явиши бесом радование, и же многим грехом повинника, ново сотвори мя, обетшавшего нечувственными при непорочное согрешении, странно муки всякие покажи мя, и всех владыку умоли, небесное ми улучите веселье, со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дева, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам пречистая, души мои я скверну очищающий, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою прими, и Богу благоутробному принеси, превыше ангел, мирскаго мя превыше слития сотвори, светоносное сение небесное, духовную благодать во мне направи, рутся воздею снег похвалению, оскверненный скверною всенепорочное, душетленных мя пакости избави, Христа прилежно умоляющий, ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Много милостиве и всемилостиве, Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви сшел и воплотился иси, якода спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати, молю тя, аще бо отдел спасеши мя, не есть се благодать и дар, но долг паче, ей многих в щедротых и неизреченных в милости, веруя бо в мя рекл иси, о Христе мой, жив будет и не узрит смерти вовеки, аще убо вера еже в тя, спасает отчаянные, се верую, спаси мя, яко Бог мой си ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящуши бы дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да давлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника, славы Твоя вечная, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнуть мя от Твоя руки и ограды, но или хощу спаси мя, или не хощу Христе спаси мой, предвори скоро, скоро погибох, Ты бы еси Бог мой, чрева матери моя, сподоби мя, Господи, ныне возлюбите Тя, яко же возлюбих иногда той самый грех,
и паки поработайте тебе без лености точно, яко же поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святые ангели, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от меня за невоздержание мое, не дашь место лукавому демону обладать мною, насильством смертного сего теле се, укрепи бедствующую худую мою руку и настави меня на путь спасения. Ей, святые ангели Божии, хранителю и покровителю, окаянные моя души и тело, вся мне прости, и лики митя оскорбих во вся дни живота моего, ящи, что согреших в пришедшую ночь сию, покрый меня в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мяко Господу, да утвердит меня в страсе своем и достойно покажет мя раба своя благости. Аминь. Пресвятая Владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от меня смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверное, лукавое и хульное помышление от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави меня от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенно еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, святые угодницы Божии, небесные покровители наши, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощником и молитвенником о душах наших. Богородица Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою, благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди твоя, и благослови достояние твое, победы православным христианам на сопротивное даруя, и твое сохраняя крестом твоим жительство. Дорогие братья и сестры, мы закончили чтение утренних молитв. Положим себе на нынешний день
доброе намерение, стремиться к исполнению заповедей Божьих, а злых дел отвращаться. По возможности, решив все дневные проблемы и заботы, посетить храм Божий, а те, кто долго не исповедовался и не причащался, подготовиться и сделать это в самое ближайшее время, потому что исповедоваться и причащаться нужно почаще. Придите, поклонимся и преклоним самому Христу Царю и Богу нашему. Придите, поклонимся и преклоним.